Ты известен России немало, тебя славят потомки теперь. Ты у нас наша гордость и слава, наш любимец Аксаков Сергей. Дети все без изъятия читают, что написано было тобой. И тебя с малых лет они знают. Твой Сережа, ты сам им родной. Вся Россия тебя вспоминает, и гордится земля моя. Пусть же вечно тебя прославляет, вечно слава сияет твоя. Эти строки посвящены замечательному русскому писателю Сергею Тимофеевичу Аксакову. Борский район неразрывно связан с его именем. В нашем крае жили его сын Григорий Сергеевич и внучка Ольга Григорьевна Аксакова. Давайте совершим небольшую экскурсию по аксаковским местам Борского края. И начнем мы с села Языково Борского района, где находится братская могила, в которой вместе с умершими от голода в 1921 году была захоронена Ольга Григорьевна Аксакова. Она была внучка писателя, который унаследовал семейные демократические традиции. С ее рождением и именем связано создание Сергея Тимофеевича Аксакова сказки «Аленький цветочек». На титульном листке есть посвящение внучке моей Ольге Григорьевне Аксаковой. Свою жизнь она посвятила делу сохранения архивов Аксаковых, Тютчевых, Державиных. Здесь же, в Языково, организована музейная комната, где бережно собираются и охраняются сведения о большом роде Аксаковых. В самом селе есть место, где располагалась барская усадьба Ольги Григорьевны Аксаковой, окруженная со всех сторон кустами сирени, которые растут и по сей день. За годы советской власти постройки барской усадьбы были сломаны библиотека, мебель и все имущество ее растащено. До наших дней сохранились лишь останки старинного парка, до воспоминаний старожилов о том, что некогда в селе Языково жила Ольга Аксакова. А дальше мы отправляемся в село Страхово. Оказавшись здесь впервые, непременно вас очарует природный ландшафт с аксаковскими прудами и вековыми деревьями. Здесь желающие могут отдохнуть в гостевых домиках и насладиться рыбалкой на базе отдыха «Аленький цветочек». Но чем же нас еще интересует село Страхово? А тем, что здесь проживал в своем имении Григорий Сергеевич Аксаков. Именно в этом селе похоронен Григорий Сергеевич Аксаков. Он был губернатором Оренбургской и Уфимской губерний, а с 1867 по 1872 год губернаторствовал в Самаре. В нашем селе есть краеведческий музей. Посетив его, вам расскажут о 7-м самарском губернаторе и его дочери Ольге Григорьевне Аксаковой. Осень. Самое необычное, самое привлекательное и благодатное время года. Пора сбора урожая, пора праздников и свадеб. Со времен Пушкина осенняя пора обрела еще иное, литературное очарование, освещенное гением поэта. Осень в наших краях не просто очарование и буйство красок. С недавних пор она одевается в упите аксаковское и украшается им.
На Борской земле каждую осень проходят Аксаковские дни, которые включают в себя цикл мероприятий для школьников и открытый муниципальный конкурс литературно-краеведческих чтений «Аксаковская осень». Говоря об Аксаковских днях на земле Борской, уже можно указывать дату их проведения, ибо становится она традиционным. Программа год от года расширяется и делается более многообразной. Первый Аксаковский праздник прошел в 2011 году, и с тех пор, постоянно обогащаясь и приобретая новые краски и оттенки, триумфально шествует по нашей территории. Важно то, что он действительно стал народным. Это праздник для школьников и студентов, которые участвуют в различных мероприятиях литературно-краеведческих чтениях. Для сельских жителей, которые хлебом и солью встречают гостей, поют свои лучшие песни, показывают произведения народных промыслов. Все, чем так богата наша Борская земля. И на этом наша виртуальная экскурсия по аксаковским местам подошла к концу. Приглашаю вас посетить наш Борский край.